Пустыни солнечной песком заметены, стоят покорные тысячелетним думам, старинные обелиски съедены самумом, и камни желтые разрушенной стены. Недвижен тяжкий зной, а ночью с долгим шумом встает песчаный вихрь. Белеет лик луны. Пустыня зыблется, вздымает валуны, и спят развалины видением угрюмым. Блуждает возле них голодный ягуар, и царственно взойдя на светлые ступени, ложится и следит отчетливые тени. Молчит пустынный мир, и смотрит лунный шар на пыль его надежд, на смерть его творений, и думает о том, как бледен он и стар.